بسم الله الرحمن الرحيم. Именем Аллаха, милостивого, милующего. إذا السماء انشقت Когда небо разверзнется, وأذنت لربها وحقت и внемлет своему Господу, как ему надлежит, وإذا الأرض مدت когда земля будет распростерта, وألقت ما فيها وتخلت извергнет то, что в ней, и опустеет, وأذنت لربها وحقت и внемлет своему Господу, как ей надлежит. يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه. О человек, ты стремишься к своему Господу и встретишься с Ним. فأما من أوتي كتابه بيمينه Для того, кому его книга будет вручена в правую руку, فسوف يحاسب حسابا يسيرا расчет будет легким, وينقلب إلى أهله مسرورا и он вернется к своей семье радостным. وأما من أوتي كتابه وراء ظهره А тот, кому его книга будет вручена из-за спины, فسوف يدعو ثبورا станет призывать погибель ويصلى سعيرا и войдет в пламень. إنه كان في أهله مسرورا Он радовался, находясь в кругу своей семьи, إنه ظن أن لن يحور и полагал, что не вернется обратно. بلى إن ربه كان به بصيرا Но нет, Господь его видел его. فلا أقسم بالشفق Но нет, клянусь вечерней зарей, والليل وما وسق клянусь ночью и тем, что она собирает, والقمر إذا اتسق клянусь луной в полнолуние. لتركبن طبقا عن طبق Вы будете переходить из одного состояния в другое. فما لهم لا يؤمنون Почему же они не веруют? وإذا قرئ عليهم القرآن لا يسجدون И не падают ниц, когда им читают Коран. بل الذين كفروا يكذبون Но неверующие считают это ложью. والله أعلم بما يوعون Аллах уже лучше знать, что они хранят. فبشرهم بعذاب أليم Обрадуй же их мучительными страданиями, إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون кроме тех, которые уверовали и совершали праведные деяния. Им уготована награда неиссякаемая.